Здравствуйте, друзья! Рады приветствовать вас на нашем хуторе. И в этот самый золотой час, когда солнце закатывается за горизонт, мы вместе с вами находимся здесь, на мансардном этаже мастерской, который, к сожалению, до Нового года я утеплить так и не успел, хотя хотел. Здесь два слоя утеплителя, тут один слой утеплителя. Однако мансарда очень хорошо держит тепло, и гости, которые приезжали на Новый год, тут в комфорте переночевали. Ну, теперь же я хочу немного добавить комфорта сюда, вот на это вот временное рабочее место, которое разместилось в углу. Здесь стоит компьютер, стоят умные станки, 3D принтер, лазерный станок. Все это работает сейчас, ну даже несмотря на то, что тут идет стройка. Ну и заказал я такое вот рабочее кресло простенькое. Просто надоело сидеть на табуретке. И начнем мы этот мебельный выпуск со сборки этого кресла. Стул собран, можно работать. Далее мебельные дела продолжаю на первом этаже, но перед тем, как начинать реставрацию старого комода, пришлось отремонтировать старенькую шлифмашинку. Она перестала включаться и, скорее всего, где-то перебит кабель. И говоря на будущее, так и оказалось. Провод пришлось поменять, но это даже лучше. Он теперь стал длиннее. Ну и также, говоря наперед, я сейчас болею, и озвучивать этот ролик мне крайне сложно. Поэтому далее он будет просто под музыку.
Работа над старым комодом идет полным ходом, и совсем скоро он будет готов. Самая сложность — это снимать старый лак. Он размягчается растворителем 646, но все равно очень он хорошо въедается в древесину, и убирать его не так-то и просто. Все вот эти вот абразивы, они забиваются. Ну и да, абразивы уже подходят к концу, вот этот грубый 80-й. Нужно его докупать, потому что нужно еще приводить в порядок еще одну вот эту вот грань. Снимать оттуда лак и хорошо это все дело зачищать, зашкуривать, шлифовать и потом снова покрывать лаком, а до этого морилкой тонировать. Комод будет двухцветный, чтобы он как можно интереснее смотрелся и как можно лучше подошел в интерьер бревенчатой комнаты. Ну и да, ролик этот получился короче, чем обычно. Получился он довольно-таки монотонный. Только занимался вот этим вот комодом из-за того, что я, приболел немного. Возможно, по моему голосу это даже и слышно. Никуда не выходил, никуда не выезжал. Только вот топил печи, да сидел дома. Ну и здесь, в мастерской, пока вот есть силы. Ну и на этом, друзья, будем заканчивать наш сегодняшний выпуск. Большое спасибо, что смотрите нас. Подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх, пишите комментарии под видео. Также буду рад, если вы вступите в группу ВКонтакте или подпишитесь на телеграм-канал. Всем пока!